Но чего вам точно никто не скажет, кроме меня, конечно, что 20% всех БАДов с омега-3 в мире окислены, то есть прогорклые, пропавшие. И такую омегу пить опасно, потому что она не предотвратит развитие заболеваний и воспаления, а усилит их. Но есть специальный сайт International Fish Oil. Как он влияет на сердце и сосуды, как он влияет на давление и риски воспаления сосудов. Из всех витаминов зачастую... А усилит их. Но есть специальный сайт International Fish Oil Certification, IFOS. Выбиваете там название своей омега-3 и видите степень окисления ниже 10%.